В прошлой серии обещали пройти вот это. Я это пройду. Сколько там надо этих ключей? Я не помню. Сори. Сейчас посмотрим. Где я? Раз, два, три, четыре, пять. Еще 5 штук. Только нам нужна еще удочка, которой у меня нету. Ну, я помню, где она, но я голоден. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз и два. Есть. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Для начала нам нужно улучшить костер до конца. А еще я попробую еще пройти вот эту пещеру. Там как раз вроде бы нужно, чтобы до конца было короче, вот это, да. Когда будет 2 шкуры волка, тогда перестану дубасить. Оп. И где шкура? Блин, аж первая. Отстой. Потратили кучу мяса. Ну, хотя бы несколько сохранилось. Вот, почти до конца. Правда, почти. Но мы это как-нибудь исправим. Сейчас вот это дерево в какашечке переработаем. И все будет путем. Блин, нифига не путем. Оп, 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 оп. И этот. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Оп, оп. Блин, совсем чуть-чуть не хватает. Ну мини-мини монетики не хватает. Ну, да блин. Раз, два. Раз. Yes! Наконец-то просто ура! Ура! Просто капец это. Ура! Наконец-то я улучшила это все. Ура! Так, дерево. Дерево здесь. Сори. Смотрите, у меня почти круг. Ключевое слово почти. Ладно. Идемте. Да блин. Где кекешки? Ладно, допустим. Погнали за этим, как там называется,
За удочкой она где-то тут была. Да, я знаю, она тут была. Вот она. Все, бежим. Так, где тут вода? Вода, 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 вода. О, да-да-да. Вода, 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 водичка. Тут есть. Тут есть. Да блин. Удочка. Оп. Один уровень. Ну серьезно, блин. Оп. Оп. Так, а там сколько надо было? Вроде 5. Погнали. Так, топливо. Я не хочу его жарить, но мне нужно топливо. Хотя, блин, может его не жарить. Он хороший все-таки. И то у меня вот уже, ну... Ой. Что с ним? Ладно, тогда на топливо. Это даже не медведь, смотрите. Это камень. Ну, ладно, не прям камень. Короче. Камень. Раз, два. Падаю. Вау. Раз, два. Осталось 3. Бежим. Не знаю, что еще делать. О, точно, тут еще ключик. Осталось еще 2 тогда. Ладно, будем днем искать. Все. День настал. Ищем еще 2 ключика. А там вот есть. Нет. Тут. О! 1 ключик остался. То была рыба, то не ключ. Раз, два. Так, вода, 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 вода. И цветочек еще нужно взять. Что вот? У меня там еще 1 горшочек просто так лежит. Блин, где вода? Ладно, погнали на базу, как раз таки положим эти ключики и цветочек. Чтоб меньше голода, на целый 1 миллипиксель процента. Неважно. Короче, на 0,000 миллиард нулей 1%. Да. А, цветочек. Так. Блин! Ты все. Зачем ты все делал? Ну нет. Ну блин. Ну что за капец?
О, вот и следующий ключик. Ждем. Все еще ждем, если что. Раз, два, три. Рыба, понятно. Оп, вот прям в ключик. Оп, оп, yes. Ключика рыбку возьму покушать. Попрыгала. Прикольный звук. Оп, и кушать. Блин, ну где кокульки? Кстати, почему вот тут у меня рука черная, а тут она у меня белая? А? Странно. А вот кокулька. Так, мне нужна еда еще. Вкусняшка. Еда, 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 еда. Есть близко еда? Ладно, порыбачим немножечко. Ну, кстати, у меня всего 19 дней, у меня уже куча всего. Прикольно. Рыбка ловись. Так, все, погнали быстрее. Звук, как будто кто-то в туалете. Страшно. Нет, блин, серьезно. Ну, фига ебало сносит.
Ой-ё. Ой. Ну, практически прошел. Ну ладно, всем пока-пока.